I'm getting older, I'm no longer the young pro. So ain't no little kid gonna tell me I'm done, folk. You ain't even... Куда я попал? The paddock, cause a little drama. You don't really wanna battle. Lots of things you never thought of and never seen. You caught a line and became a fiend. My dope rhyme like amphetamine. You had a dream, a type to make you think you fall through. Who you think you are, you ain't too big to sock to. I kick one, I grab the mic and I spit some. Try to share the soul, laying low in my system. And say whatever, but just don't. Воздух почти ноль сейчас, почти. Ну, по виду, как бы, есть 0,2-0,3. Нет, он этот, резина резко. Жесткая, да? Да, жесткая, поэтому так выглядит. Очень сильно играешь. Ага. Спокойно. Во-первых, сил потеряешь, темпо потеряешь. Исцепление очень быстро может умирать. Так и дома постарайся так стабильно катать. Сейчас будет сложнее, да? Сейчас будет, да, сложнее. Вот эта часть, начинаешь с пляжа, да, последний день. Ага. Через пляж поднимаешься, это гора, пускаешь, там ничего, делаю, ничего нету. И начинаешься поднимать отсюда. То есть 7-8 километров там. И потом сразу туда, до нижней фуникулера. До нижнего фуникулера. Да. Ну давай пробуем. Отдыхаем. Отдыхай, отдыхай. Да. Всем нужно будет. Сильно газуешь. Да. Очень сильно. Как мотокросс, не надо. Это гардендура. Спокойно все. Сил потеряешь. Очень быстро потеряешь. Чувствую, да, уже теряю силы. Я даже вот смотри, я даже не дышу. Ага. То, что я очень хорошо катаю, то, что я технику использую. Тоже поднял, закрыл газ, поднимал, держи, до конца держи, поднял, закрыл, он опять пол. Начинается.
Я буду, там очень тяжело. Да? Да нормально тут, все тут. Поэтому надо спокойно. Иду, я остановил, выбрал себе линии и спокойно, не потерял контроль. Ага. И резко газанул. Вот, смотри, так ты где прям газанул? Смотри. Видел? И прыгнул. И буксовал начал, там вон задний конец. Ну я боялся, что дерево, знаешь, будет скользкое стало. Наоборот, надо чуть-чуть преднее поднимать и держать спокойно газ. Карпаты, как у нас тоже так. Немного осталось. Отлично.